Антикварная шкатулка для украшений была последним, что моя мама дала мне перед тем, как рак забрал ее. Мне было 16, когда она вложила ее мне в руки, пальцы дрожали, но взгляд оставался ясным. «Береги ее, Эмма», — прошептала она. «Все, что тебе нужно знать, внутри». 3 года спустя я смотрела, как та самая шкатулка превращается в пепел в камине нашей гостиной, пока смех моей мачехи Патриции эхом разносился по стенам. «Честно, Эмма, это просто хлам», — сказала Патриция, тыкая кочергой в горящую коробку. «Дому нужна хорошая уборка, а эта уродливая вещь только занимала место в моем шкафу для фарфора». Я стояла неподвижно, странно спокойная, наблюдая, как пламя пожирает резную деревянную шкатулку. Патриция не имела ни малейшего понятия, что я уже нашла то, что мама спрятала внутри. Документы, которые изменят все. Настоящие бумаги были надежно спрятаны в офисе моего адвоката. Пока Патриция с радостью уничтожала подделку, которую я специально оставила, зная, что она не упустит возможности еще раз причинить мне боль. «Нечего сказать». Усмехнулась она, явно разочарованная моей реакцией. «Обычно ты так трепетно относишься к вещам своей матери». Я пожала плечами, стараясь сохранить нейтральное выражение лица. «Ты права, это всего лишь вещи». Ее глаза сузились, она явно не поверила моей легкой уступчивости. За 3 года ее брака с моим отцом я никогда не позволяла ее жестокости оставаться без ответа. Но сегодня все было иначе. Сегодня я знала то, чего не знала она. Моя мама оказалась гораздо умнее, чем все думали. Пока окружающие считали ее тихой домохозяйкой, она тщательно планировала мое будущее. В шкатулке находились документы, раскрывающие, что она была тайным партнером в успешной строительной компании моего отца. Она вложила свое наследство в бизнес, когда он переживал трудные времена, и стала владельцем 40%. После ее смерти эта доля перешла ко мне. Патриция же последние 3 года постепенно захватывала жизнь моего отца, убеждала его отдалиться от меня и одновременно готовилась взять компанию под свой контроль. Она даже не подозревала, что ее тщательно выстроенные манипуляции вот-вот рухнут. «Мы с твоим отцом поговорили», — сказала Патриция, устраиваясь на кожаном диване, который она настояла купить вместо старого, уютного дивана моей мамы. «Мы думаем, тебе пора съехать. Тебе уже 19, а это постоянное напоминание о твоей матери, это не здорово для всех». Я едва сдержала улыбку. «Правда так думаете?» «Не разговаривай со мной таким тоном», — резко ответила она. «Твой отец согласен. Более того, он уже подписал документы, чтобы убрать тебя из права собственности на дом. Теперь это наш дом, и тебе пора начинать самостоятельную жизнь». Если бы она только знала о других документах, которые подписал мой отец, тех, что давали мне доверенность, когда в прошлом году у него были проблемы со здоровьем. О которых Патриция не знала, потому что была слишком занята перестановкой мебели и не ходила с ним к врачам. «Когда вы хотите, чтобы я уехала?» — спросила я, наблюдая, как ее лицо озаряется торжеством. «До конца недели будет достаточно. Можешь пожить у своей подруги Джессики, пока не разберешься». Она встала, стряхивая невидимую пыль со своих дизайнерских брюк. «Я делаю это ради тебя, Эмма. Тебе нужно перестать жить прошлым». Ирония того, что она сжигает шкатулку моей матери, одновременно говоря мне забыть прошлое, не ускользнула от меня. Но я молчала, позволяя ей думать, что она победила. Завтра она узнает, что на самом деле сделала. В тот вечер отец, как обычно, вернулся поздно. Патриция заставляла его работать больше, утверждая, что компании нужно больше внимания. На деле же она держала его уставшим и отстраненным, так им было легче управлять. «Эмми», — сказал он, впервые за годы используя мое детское прозвище. Патриция рассказала мне о шкатулке. Мне жаль, но, возможно, так даже лучше. Новый этап и все такое. Я внимательно посмотрела на его лицо, новые морщины у глаз, седина в волосах, появившиеся за годы жизни с Патрицией. «Пап, когда ты в последний раз действительно смотрел финансовые отчеты компании?» Он нахмурился.
Теперь этим занимается Патриция. У нее деловая хватка. Она говорит, что я должен сосредоточиться на строительстве, а финансы оставить ей. И тебя это не беспокоит? Что ты имеешь в виду? Но в его глазах уже мелькнула тень сомнения. Где-то глубоко он понимал, что что-то не так. Ничего, пап. Просто, может быть, завтра посмотри на все повнимательнее. Я поцеловала его в щеку и поднялась наверх, оставив его стоять в прихожей с тревожным выражением лица. В своей комнате я достала телефон и написала мистеру Харрисону, старому адвокату моей матери. Она это сделала. Встреча завтра. Ответ пришел мгновенно. 9 часов, все готово. Той ночью я лежала в постели, слушая, как голос Патриции доносится снизу. Она разговаривала по телефону, вероятно, с кем-то из подруг по загородному клубу. Наконец-то избавляюсь от нее. Дом станет гораздо спокойнее без всех этих фотографий и воспоминаний. Я думала о маме, о том, как она предвидела, что нечто подобное может случиться. «Люди не всегда такие, какими кажутся, Эмма», — сказала она мне в последние дни. «Твой отец хороший человек, но он доверчив. Слишком доверчив иногда. Пообещай, что будешь умнее». Я пообещала. И завтра Патриция узнает, насколько хорошо я сдержала это обещание. На следующее утро я тщательно оделась в костюм, который мама купила мне на выпускной. Когда я спустилась вниз, Патриция уже сидела за столом, листая телефон, а отец молча завтракал. «У тебя разве нет сегодня работы?» — спросила она, не поднимая глаз. «Вообще-то», — ответила я, наливая себе кофе, — «я думала заехать в офис. Посмотреть, как идут дела». Это привлекло ее внимание. Она резко подняла голову, прищурившись. «В офис. Зачем тебе это?» «Просто интересно, как обстоят дела в семейном бизнесе. В конце концов, это и мое наследие». Патриция рассмеялась, но в ее смехе слышалась напряженность. «Наследие? Твой отец построил эту компанию с нуля. А ты всего лишь ребенок, который играет во что-то важное». Я сделала глоток кофе, наслаждаясь моментом. Вообще-то, мама тоже помогла ее построить. Или ты об этом не знала? Лицо Патриции побледнело, а отец поднял взгляд от тарелки, на его лице отразилось замешательство. «Эмма, о чем ты говоришь?» Я поставила чашку и улыбнулась. «Почему бы нам всем не поехать в офис? У меня есть кое-какие интересные документы, которые я хочу вам показать». Пальцы Патриции сжались вокруг телефона. «Во что бы ты ни играла, Эмма, это не сработает. Твой отец уже несколько месяцев назад передал мне компанию». «Правда?» Невинно спросила я. «Ты уверена?» Впервые с момента ее появления в нашей жизни я увидела в ее глазах настоящий страх. И это было только начало. Дорога в офис прошла в напряженной тишине. Патриция настояла, чтобы ехать с отцом в своем роскошном внедорожнике, явно пытаясь уладить ситуацию до приезда. Я ехала следом в своей скромной машине, наблюдая через лобовое стекло, как она оживленно жестикулирует. С каждой милей плечи отца становились все напряженнее. Штаб-квартира компании почти не изменилась со времен мамы. Трехэтажное кирпичное здание с гордой вывеской Anderson Construction. Но атмосфера внутри изменилась. Дружелюбные лица моего детства исчезли, их сменили настороженные сотрудники, которые украдкой смотрели на Патрицию и тут же отводили взгляд. Мистер Харрисон уже ждал в конференц-зале, его серебристые волосы и добрые глаза были такими же, как я помнила с последних дней мамы. Лицо Патриции потемнело, когда она его увидела. «Что он здесь делает?» — резко спросила она, обращаясь к отцу. «Джеймс, это смешно. Твоя дочь явно пытается устроить проблемы». Отец выглядел растерянным, переводя взгляд жены на адвоката, который работал с нашей семьей 20 лет. «Патриция, давай просто выслушаем их». «Пожалуйста, садитесь», — сказал мистер Харрисон, открывая портфель.
Нам многое нужно обсудить». Патриция села на край стула, словно птица, готовая взлететь. «Это абсурд. Я финансовый директор этой компании. Все юридические вопросы должны проходить через меня». «Собственно, это первый вопрос, который нам нужно обсудить», ответил мистер Харрисон, подвигая документ через стол. «Согласно уставу компании, любые серьезные изменения в руководстве требуют одобрения всех акционеров. Ваше назначение на должность CFO никогда не было должным образом утверждено». «Каких еще акционеров?» Фыркнула Патриция. «Джеймс полностью владеет этой компанией». Я наклонилась вперед, не скрывая удовлетворения в голосе. «Вообще-то, нет. Маме принадлежало 40% Андерсон Констрокшн. Она вложила все свое наследство, когда папа только начинал, и теперь эта доля принадлежит мне». Лицо Патриции побледнело еще сильнее, пока отец поднимал документ и внимательно его изучал. «Джеймс», — сладко произнесла она, — «ты же знаешь, что это не может быть правдой. Мы проверяли все документы компании». «Не все», — вмешался мистер Харрисон. «Эти хранились в доверительном управлении до тех пор, пока Эмме не исполнится 19 лет. Это произошло в прошлом месяце». Маргарет очень четко указала это в завещании. Руки моего отца слегка дрожали, пока он читал. «Мэгги действительно инвестировала в самом начале», — медленно сказал он. Я забыл». Она настояла, чтобы все было оформлено официально. Сказала, что так правильно для бизнеса. Она была права, тихо сказала я. Мама всегда была права в таких вещах. Самообладание Патриции дало трещину. «Это смешно. Эти бумаги могут быть поддельными. И даже если они настоящие, какая разница? Джеймс уже все передал мне несколько месяцев назад». «Правда». Мистер Харрисон приподнял бровь, доставая другой документ. «Вы имеете в виду эти бумаги о передаче? С датой 15 февраля?» «Да». Патриция схватила их с торжеством. «Вот, здесь Джеймс передает мне полный контроль». «Посмотри на дату еще раз», — сказала я. 15 февраля — день, когда папа был в больнице с сердечным приступом. День, когда ты утверждаешь, что он подписал эти бумаги. Он был под сильной седацией. Лицо моего отца потемнело. «Я не помню, чтобы подписывал что-то тогда». «Потому что вы этого не делали», — подтвердил мистер Харрисон. «Однако вы действительно подписали другой документ во время того пребывания в больнице, доверенность, дающую Эмме право защищать ваши интересы, если вы недееспособны. А именно таким вы и были 15 февраля». Руки Патриции задрожали. «Нет, нет, этого не может быть». «Это еще не все», — добавила я, кивая мистеру Харрисону, который достал новые документы. «Наши судебные бухгалтеры уже проверили счета. Не хотите объяснить переводы на ваш личный счет? Или подставную компанию, через которую вы выводили прибыль?» Тишина в конференц-зале стала оглушительной. Отец вскочил так резко, что его стул опрокинулся. «Патриция, скажи, что это неправда». Она попыталась подойти к нему, но он отступил. «Джеймс, дорогой, ты не понимаешь. Я просто защищала наше будущее». «Эмма унаследовала бы половину всего», — выпалила Патриция. «Этот неблагодарный ребенок, который ничего не понимает в бизнесе». «Я понимаю достаточно», — перебила я, чтобы знать, мошенничество — это уголовное преступление. Так же, как и подделка подписей на корпоративных документах. Лицо Патриции исказилось от ярости. «Ты все это спланировала», — прошипела она. «Ты позволила мне сжечь ту шкатулку, зная, что я не упущу шанс причинить тебе боль». «Да», — спокойно ответила я. Я повернулась к отцу. За последний час он словно постарел на годы. «Пап, прости, что тебе пришлось узнать все таким образом. Но мама заставила меня пообещать, что я защищу то, что она помогла построить». Он медленно кивнул. Шок в его глазах сменился решимостью.
«Мистер Харрисон, что нам делать дальше?» «Что ж», — начал адвокат, «учитывая доказательства финансовых нарушений, у нас есть несколько вариантов». Патриция резко вскочила, стул с визгом отъехал назад. «Я хочу поговорить со своим адвокатом». «Разумеется», — спокойно улыбнулся мистер Харрисон. «Более того, я рекомендую вам сделать это немедленно. Отчет судебных бухгалтеров уже передан соответствующим органам». Она повернулась к моему отцу, глаза наполнились слезами. «Джеймс, пожалуйста. Все, что я делала, было ради нас. Ты не можешь позволить ей разрушить то, что мы построили. То, что мы построили». Голос отца был тихим, но твердым. «Патриция, ты воровала у моей компании, лгала мне и пыталась выгнать мою дочь из ее собственного дома. Больше нет никакого «нас». Маска Патриции окончательно треснула. Она схватила свою дизайнерскую сумку и направилась к двери, остановившись лишь для того, чтобы выплюнуть. «Ты пожалеешь об этом, Эмма. Вы оба пожалеете». Дверь с грохотом захлопнулась. Отец опустился на стул, выглядя старше, чем когда-либо. «Эмми, каким же я был глупцом». Я подошла к нему и положила руку ему на плечо. Она обманула многих, пап. Но мама знала, что такое может случиться. Поэтому она оставила мне документы. Поэтому позаботилась, чтобы я была достаточно взрослой, чтобы понять, что с ними делать. Он накрыл мою руку своей. «Твоя мать всегда была самой умной. Я должен был увидеть, что Патриция делает с нами, с тобой. Мы все исправим», — тихо сказала я. «Вместе». Мистер Харрисон деликатно прокашлялся. «Нам стоит обсудить дальнейшие шаги. Властям понадобятся показания, и нужно решить вопрос с руководством компании». Я сжала плечо отца, чувствуя, как он выпрямляется. Впереди было много работы, но впервые за 3 года я почувствовала, что вернула своего отца. И где-то глубоко внутри знала, мама улыбается. 6 месяцев спустя после того дня в конференц-зале компания Anderson Construction наконец вернулась на правильный путь. Судебная проверка раскрыла весь масштаб обмана Патриции, почти $2 миллиона, выведенных через различные схемы. Ее арестовали при попытке сесть на рейс на Каймановы острова. В дизайнерской сумке были наличные и украшения, купленные на украденные деньги компании. Уголовное дело против нее было безупречным. Поддельные документы, хищение, попытка бегства, ей грозил серьезный срок. Ее слезные выступления в суде, где она утверждала, что лишь пыталась обеспечить свое будущее, не произвели впечатления, когда прокуроры показали ее активный профиль на сайте знакомств, где она искала богатого нового старта. Но настоящие изменения произошли не в бухгалтерских книгах компании, а в моих отношениях с отцом. Работая вместе, чтобы восстановить то, что Патриция почти разрушила, мы стали ближе, чем были со дня смерти мамы. Он настоял, чтобы я принимала активное участие в компании, не только как акционер, но и как человек с новыми идеями и взглядом. «Твоя мама гордилась бы тобой», — сказал он однажды вечером, когда мы перебирали старые фотографии компании. Мы нашли снимок с первого объекта, мама улыбалась рядом с отцом, и ее инвестиции помогли воплотить их мечту. Она всегда говорила, что у тебя ее деловая хватка. Мы вернули фотографии мамы на стены офиса, и ее присутствие словно вдохнуло новую жизнь в компанию. Мораль сотрудников выросла, когда мы отменили жесткие правила Патриции. Старые сотрудники начали возвращаться, принося с собой опыт и преданность. Наш дом тоже изменился. Мы отдали современную мебель Патриции на благотворительность и вернули уют. Сад мамы, который Патриция запустила, снова расцвел. Однажды вечером, сидя с отцом во дворе и наблюдая закат, он протянул мне маленькую коробочку. Внутри лежал ключ. «Что это?» — спросила я, хотя сразу узнала его. «Ключ от кабинета твоей мамы», — тихо сказал он. Патриция убедила меня запереть его, после. Но теперь он должен быть у тебя. Кабинет выглядел так, словно мама только что вышла. Календарь на столе все еще показывал ее последние встречи, очки лежали рядом с любимыми книгами.
А на полке стояла еще одна шкатулка, точь-в-точь как та, что сожгла Патриция. Она заказала 2, объяснил отец. Сказала, одна, чтобы хранить, другая, чтобы показывать. Такая уж была твоя мама, всегда думала наперед. Внутри лежало письмо, датированное за несколько дней до ее смерти. «Моя дорогая Эмма. Если ты читаешь это, значит, ты уже прошла свое первое настоящее испытание. Помни, настоящая сила не в том, чем мы владеем, а в том, как мы защищаем то, что важно. Ты защитила наше наследие не из жадности, а из любви. И это все меняет. Прости, что я не смогла быть рядом, но я знала, ты справишься. Ты всегда была самой умной в семье, даже если сама этого не знала. Заботься о своем отце, но не забывай и о себе. И помни, иногда лучшая месть — не разрушать чужое, а построить что-то лучшее. С любовью, мама. Я вытерла слезы, когда отец обнял меня за плечи. Снаружи солнце садилось на Тандерсон Констрокшн, где теперь в холле рядом висели и мамины фотографии, и мои. Она дала мне не просто документы в той шкатулке. Она дала мне силу постоять за себя и мудрость сделать это правильно. Патриция думала, что, сжигая шкатулку, уничтожает меня. Но на самом деле она меня освободила.